Они убили русского солдата. И от восторга радостно вопят, как фрицы фото делали когда-то. Они над павшим щелкают себя. Они на тело гордо ставят берцы и АКМом тычут в небеса. Они такие, ну крутые перцы, русню мочить готовы до конца. Они убили русского солдата, а он возьми, да и открой глаза. Прощелкали в его руке гранату и сами полетели в небеса. Не скушайте, боженьку, ребята, за все однажды к вам придут счета. Убить возможно русского солдата, а победить не выйдет никогда.